Для того, чтобы стать профессиональным футболистом, нужно большое усилие предпринимать в тренировочном процессе. Что такое профессиональный футболист? Это филигранная техника, это скорость, это мышление, это быстрота. Много качеств можно перечислять, то, что нужно сейчас, в нынешнее время требует от футболиста. Просто захотеть стать футболистом мало. Еще должен Бог одарить какими-то вот этими качествами природными. Ведь мы выпускаем каждый год 15 по 10 человек выпускников отделения футбола 70-го года. И должно еще быть какое-то везение в нужное время, в нужном месте оказаться, где-то как-то, чтобы звезды совпали. Это тоже не, не исключается. Есть дети, которые лучше, как бы, на, на взгляд тренера. А в команды попадают более слабые. Но это видение того тренера, который берет этих людей, которых спортсменов. Есть спортивные организации, которые, я не буду их называть, куда мы передаем детей, и там есть дети, которые занимаются за день. Ну, это, об этом знают, есть дети, которые занимаются за деньги. И потом туда попадают дети, родители которых не особо богаты. Они за счет, за счет того, что этот ребенок денежный там у них сидит в команде, он оплачивает какие-то расходы этого. Это неправильно, это уже изжившаяся система, но она еще работает в нашей стране. Материальной базы нету. Интеллектуальная база тренеров у нас неплохая. У нас хорошие тренера, и детские, ну и взрослые, как показывают Еврокубки. В нашем городе много богатых людей, а у нас нет стадиона достойного нашего города и команды достойной нашего города. Где-то в какой-то Коваливке, которая 30 тысяч жителей, команда высшей лиги, Карловка, прекрасный стадион с искусственным покрытием, все условия для тренировок. А там нет тренировок, Приглашают чужих тренировочных тренируют. У нас свои есть, а заниматься нет. Два года без зала. На улице печку топим. Вот это беда. Получается, что футбол нужен детям и тренеру. Сейчас, в нынешнее время.